Снова здравствуйте. Один пользователь спрашивал у меня, как отключить автозапуск. Точно. Смотрите, вот кнопочка, вот эта настройка часов. Нажимаете его, держите, два сигнала звучит. Видите, часы заморгали. Дальше еще раз на нее нажимать, настраивать часы. Нажимаете еще раз на нее, настраивайте минуты, если вам необходимо это время. Потом дальше, вот он, таймер автозапуска. То есть во сколько запуститься. Вот OFF, это выключено положение. Этой кнопкой включено он, этой кнопкой выключено. Дальше второе положение, если я не ошибаюсь, это время работы, сколько должен проработать автомобиль. Устанавливается оно, если вам необходимо, сколько времени. Вот видите, OFF, у меня оно отключено. Вот он включено. Дальше ставим OFF, если вам необходимо отключить его. Все, вот вы возвращаетесь в часы. То есть в этих двух положениях выставляете, чтобы у вас было OFF. Это выключено, а это включено. И вот часы настроены. Вот так как-то. Всем спасибо, до свидания.